современном обществе наблюдается очень любопытная тенденция – интерес к своей родословной. Сейчас существует определенный даже вид бизнеса для того, чтобы создавать, именно воссоздавать ту родословную, которая есть у каждого человека. Давайте об этом поговорим сегодня в программе «Интервью». Я представляю гостя в студии Галина Рублева, основатель и руководитель Центра семейной родословной. Галина, здравствуйте. Здравствуйте. Наверное, вы как никто понимаете и знаете, что сейчас очень большой интерес существует именно вот к своему генеалогическому древу. Вот что бы вы сказали, с чем это связано, как думаете? Вообще, 5 лет назад я сама задалась таким вопросом, узнать, кто мои предки и вообще кто мы, если не знаем, откуда мы пришли. И тогда и появился Центр семейной родословной. Я прошла на самом деле такой тяжелый, тернистый путь, чтобы узнать историю своей семьи, потому что у мамы родители рано ушли из жизни, и она даже там не знала, где родился толком папа. И у меня на самом деле, когда я узнала историю своей семьи, я узнала даже не только тех, кого нет с нами, то есть не предков, а даже живых людей, потому что пришлось поездить по деревням, постучаться в каждую дверь и узнать, жил ли тут такой Александров, мой дедушка, и мы стучали, то есть мама с братом поехали, стучались и узнавали, потому что помнили, что когда-то там проводили время, и мы узнали точное место рождения дедушки, и тогда началось исследование. Когда я узнала историю своей семьи, повторюсь, да, и у меня и живых родственников прибавилось, знаете почему? Потому что мы наткнулись на дверь, на дом наших родных и близких, которые сказали, да вы что, так мы сами родственники того-то, того-то Александрова. Историки работают в архивах, они поднимают историю, как жили ваши предки, чем они занимались вплоть до 17 века. И наша миссия – помочь людям узнать, кто они на самом деле, откуда, и показать, что за каждым именем в документе стояли живые люди, у которых были свои судьбы, и что каждый найденный документ, каждая найденная история – это первый шаг к созданию семейной истории, к семейной идентичности. Как вы думаете, почему вообще такой интерес именно вот в современном обществе к своей родословной? Потому что каждый находит ответы на свои вопросы. Лично у меня по папе очень творческий род, и сын уже в 9 классе, но до 7 класса мы долго не могли определиться, да, в какую сторону пойти, то есть найти его сильную сторону, и мы нашли, потому что у меня у папы были и творческие люди, у меня там бабушка выступала на сцене, писала стихи, прадедушка делал деревянные игрушки, и сейчас он у меня закончил дизайнерские курсы, то есть я его отдала не в художественную школу, я перевела на современную профессию, дизайнер, да, и в 14 лет он прошел дизайнерские курсы и уже начал зарабатывать первые деньги. То есть я нашла для себя один из ответов, это вот определить сильную сторону своего ребенка. Каждый находит там свои ответы, кто-то понимает, почему он в своей жизни поступает так или иначе, потому что в роду там, на самом деле, если вы увлекаетесь психологией, то есть если были раскулачены в роду, то это страх больших денег, зарабатывать больше, чем другие, показывать, что ты больше зарабатываешь. Вот знаете, вы интересный момент сказали о том, что вы даже иногда ездили именно по деревням и стучались, да, в двери. Все ли двери открывали, и тут иногда с теми родственниками, с которыми годами общаешься, не можешь построить отношения, это совершенно новые люди. Вот хочу дать обратную связь, что на самом деле исследование родословной, оно еще и объединяет. Появляются семейные ценности, они начинают созваниваться друг с другом, чтобы узнать хотя бы, потому что для начала исследования очень важно знать место рождения. Если мы не знаем, откуда предок, да, то есть откуда мы начинаем искать, мы не сможем. То есть нам нужен город, нам нужно село. И обратная связь, мы начали общаться, говорят. У нас есть общий чат, мы теперь все общаемся, мы теперь друг друга поздравляем, приходим в гости. И у меня вот вчера мама приехала и сказала, что вот опять приезжали родственники там с Первушина, привезли там гостинцы. Это те как раз родственники, которые появились у нас 5 лет назад, понимаете? Как раз таки я говорю, что это объединяет семьи. Галина, как историки именно восстанавливают родословную? Да, почему я об этом спрашиваю? Потому что понятно, что и архивные документы не всегда могут найти, это всегда очень запутанная история. А здесь вот, у каждого человека. Вот каким образом происходит это? Это да. большой на самом деле колоссальный труд, это знание, это зрение, потому что они на самом деле огромные талмуды
архивных документов пересматривают каждую, и бывает же, что не сразу находится имя, не сразу восстанавливается эта цепочка, и они заново и заново пересматривают эти талмуды. И я, кстати, хочу дать совет, что все надо делать вовремя. У всех документов тоже есть срок. Нам просто они тоже показывают, присылают фотографии, что уже в каком состоянии они просматривают документы, что и у документов есть жизнь, что кому-то осталось год, кому-то 3, они становятся ветхими, и их вообще не выдают. У нас в Башкирии, хочу сказать, очень хорошая сохранность документов, потому что мы работаем и по России, и по странам СНГ, и зная, какая обстановка находится в других регионах, в Башкирии лучше всех. И сохранность документов есть, то есть мы вплоть до 18 века здесь можем поднять историю, если нужно глубже пойти в Москву, в другой архив, до 17 века, если нужно. Поэтому здесь у нас сохранность хорошая, но у всех документов, повторюсь, есть срок, и поэтому все нужно делать вовремя. Никто не знал, да, то, что там у меня корни, я немножко сапожник без сапог, потому что у меня корни украинские. И если бы это я раньше туда копнула, возможно, у меня была бы сейчас информация, но пока что, и фамилия у меня, возможно, знаете, раньше же на самом деле что услышали, то и написали, поэтому, возможно, мою фамилию где-то исковеркали, даже одно слово имеет значение. И расскажите, насколько сейчас у вас, вот вы говорите о том, что у документов есть своя жизнь, да, но я знаю, что вы восстановили одну из родословных именно вместе с историками, которая берет свое начало в XI веке. Да, это большая благодарность в деревнях, возможно, и сейчас тоже такое есть, да, что есть всегда кто-то главный, и он сделал перепись. Вот ему просто низкий поклон, он сделал перепись всего населения, а в основном все же друг на друге раньше-то и женились, получается, все были родственники в одном селе, поэтому работа историков, так как они профессионалы, знают свое дело, знают, где посмотреть, как посмотреть, что посмотреть, они обнаружили эту запись, то есть она попала в архив, и там была перепись до XI века, то есть, получается, мы выдали 2-метровое древо. Ему очень повезло, это прям, на самом деле, уникальный случай был. А есть еще один из случаев, когда вот подпись одной из тех, кому делали родословно, очень похожа, ну, практически один в один с предком. Да? Был такой момент? Про Тамгу имеете в виду? Наверное, да. То есть есть такое, что мы можем найти Тамгу. Тамга – это знак. На современный лад это подпись. Раньше население было безграмотным, и если племя было сильное, им нужно было как-то обозначить себя, свое хозяйство, свой скот. Им нужно поставить было знак, что это все принадлежит им. И тогда они придумывали какой-то знак. Знак может быть любой. То есть это могла быть просто палочка, 2 палочки и точка. Потом они начали это использовать, уже если это становились в поколении грамотно, они использовали это как подпись. Когда выдавали, например, замуж дочь в никах, нужно было поставить, у нас такие записи тоже мы находим, когда выдают дочь замуж, и отец должен был поставить подпись. Вот он эти 2 палочки поставил, это и есть его подпись. И у нас был реально такой случай, когда мы делали презентацию заказчику, и он, когда увидел Тамгу, он говорит, она практически похожа на мой логотип в компании. То есть там была из серии, как есть же логотип Аэрофлот, такая, как будто птичка летит, и у него такой же логотип. То есть на самом деле это не первое совпадение, которое мы встречаем, когда на неосознанном уровне уже современное поколение делает что-то подобное, что было тогда. Также и повторение судеб. У меня какая есть история. У меня прадедушка во время войны, он был связистом и восстановил за 3 дня 70 контактных линий. 70 контактных линий. Он получил орден славы. В прошлом году, когда мы родными и близкими собрались за столом, мне пришел мой брат, и меня тетя спрашивает, а где Илья? А он говорит, в Луганск уехал, линии восстанавливать. И у нас такая минута молчания, он реально всю жизнь работает вот в тех компаниях, где проводят линии, восстанавливают. Вы понимаете, да? То есть сколько поколений спустя идет повторение судьбы. То есть он тоже послевоенные, да, моменты поехал восстанавливать линии. И таких случаев на самом деле очень много интересных. Почему в свое время вот вы занялись этим, но вы же могли сделать и остановиться, однако вы продолжаете, и сейчас это море откровений, открытия? Я поняла, что это
нужно давать, это полезно, это важно. На самом деле, вот в школе мы, да, учимся, и нам важно знать историю России. Историю, а почему свою нет? Если там есть ответы, это наши предки, это наша история, это наша личная история. И вот сколько случаев я вам рассказала, это всего там 2-3, да, а у нас их на самом деле накопилось очень много, у нас плачут на презентациях, когда видят какие-то истории, которые связаны с ними. Галина, а что в итоге получается вот всей этой исследовательской работы? Кстати, сколько она занимает по времени иногда? Мы в договоре прописываем 2-3 года, но у нас получается по Башкирии поиск от 4 месяцев. Мы себя подстраховываем, потому что случаи бывают разные, к нам приходят и иногда минимум информации дают, а мы на самом деле и крепкие орешки тоже берем, потому что нам даже это интересно, но на самом деле это как раз-таки увеличивает срок. По итогу клиент получает родословное древо, это до 18 века, это вместе с заказчиком, это где-то 10 поколений, это не только имена, фамилии, даты рождения, даты жизни, это все-таки еще и история. После работы историков у нас есть методист, который переводит все вот эти исторические данные, весь ход исследования уже в художественный текст, чтобы заказчик смог даже прочитать это дома, там, своим детям, передать близким. А вообще у нас есть презентация с историком. Вы приходите в наш центр со своими родными и близкими, мы вам наливаем чай вкусный, зажигаем свечи, и историк рассказывает весь ход исследования на проекторе. Все архивные копии он выводит на проектор, и здесь уже можно задавать очень много каверзных вопросов, или если внутри есть какой-то запрос, или есть какие-то семейные легенды, которые хочется уточнить или узнать. Спасибо огромное, Галина, что пришли сегодня к нам в студию и рассказали о такой новой тенденции, которая волнует, а значит, в этом есть какой-то смысл. Я вас очень благодарю. Это была программа «Интервью». Спасибо, что были с нами.